Всем привет. Вот забрал я у гусыни яйца, значит. Ну, пока мне гусята не нужны. Вот она обиделась, и что она сделала? Сейчас я вам покажу. Вот они гуси. Она взяла, залезла, значит, на песок. Свила здесь себе гнездо. Вот это все она сделала, я здесь ничего не трогал, только что пришел. И вот снесла здесь яйцо. Вот, пожалуйста. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Смотрите, какая умная птица. Всем пока.